по городу стоит. Без понятия. А вы чем занимаетесь? Какая работа? Какую работу? Меняю клемму. Клемма отгорела, меняю клемму. А из-за чего отгорела? Из-за... Говорит водитель, были ветки, зацепился в ветку, а и сорвал. Да. Не побоялись по такой погоде ехать? Всегда работать надо. Все равно ехать надо. А вы не побоялись снимать? Побоялись. Побоялись? Так вы просто ехали, говорят? Да.